Так, всем привет. Вот у нас монтаж сегодня. Будем ставить печь, камин. Все оборудование вот привезли. Сейчас готовимся к монтажу. Так, камин у нас вот такой. Нева. Мощность 6 киловатт угловой. Сейчас будем монтировать это все. Выход будет через стену. Получается, камин наш будет уходить через улицу. Вот здесь все состыковали. Разделки все пленки убрали. Здесь будет черного цвета все, сейчас будем красить. Приготовим сейчас. Это стена, здесь обои. Будут крепиться минеритные плиты с обеих сторон, то есть сбоку. Здесь угол заизолирован будет. Пока подготовка такая идет. Так, дымоход у нас пройдет через улицу. Вот отсюда сейчас замеряем. И наверх. Рядом у нас терраса находится. Вопрос такой вот, думаю. Ничего не будет с этим, с этой пленочкой? Плохой вопрос, ничего не будет с этой пленочкой. Монтажник утверждает по опыту, что ничего не будет. На улице не греется дымоход. Вот. Охлаждается. То есть одобрение есть. Будем устанавливать так. Сейчас делаем отверстие вот под трубу. Вот уже щели видны. Сейчас будет выводиться дымоход туда. Вот, получается, пробурили мы отверстие. Внешний диаметр сэндвича нашего 230. Внутренний 150. Сейчас со стороны тоже с улицы все это обрежут. Весь утеплитель уличный. И уже будем трубу выводить. Все, вот отверстие открыто. Сейчас будем выводить трубу. Сейчас подровняем, ровненько сделаем здесь. Лишнее уберем. И будем все изолировать. Так вот, с внешней стороны у нас видно, что утепление у нас идет из пенопласта. Сейчас нужно будет убирать лишнее, да, Александр? Да. А для чего убираем? Пенопласт. Чтобы не загорелся? Чтобы не загорелось, да. Нужно убирать. Потом это листом все перекроется. Палцы. Сейчас будем сэндвич метровый пилить. Где-то примерно 700 миллиметров. Чтобы через стенку его провести. Чтобы он вышел фронтон ровно посередине. То есть метра нам будет много. И красить его тоже будем? Чуть-чуть. Ну и подкрасим в черный цвет. Примерно вот так. Как эти элементы. Эти элементы пойдут на первый метр трубы. Так, это мы не рекламируем. Дымоходы тоже какой компании не рекламируем. Кому интересно, как подпилить трубу, пилится всегда со стороны папы. Главное не ошибиться. Здесь у них идет всегда мама. Эту часть отпиливается, труба потом сюда протаскивается, пилится вот эта часть. Очень часто все ошибаются. Вот таким вот образом. Снимается верхнюю накладку отдельно. Но этот лайфхак лучше не показывать, наверное.
Навряд ли многие знают про это. Но может быть и знают. А кто знает, может быть даже и не делает. Не делают, потому что просто не хотят. И еще говорят купить 2 колена под 45. А мы можем обойтись без колен. Вот таким вот образом. Какая интересная штука. Так-то. Я думаю, ребята оценят. Так, ты ее вытащить, да, хочешь? Нет, полностью. А, отпилить. Зачем? Бывают Понял. наполнители разные. Ну. Где-то вообще нежелательно вытаскивать. Получается, мы Например, просто пилит. раструб перевернули. Внутри у нас усилитель базальт полностью, ты понимаешь. Для того, чтобы плотность не уменьшилась, не отошла, мы его полностью не вытаскиваем, всю трубу эту. Правильно, да, Александр? Что еще раз? Ну, чтобы трубу не вытаскивать, ну, чтобы весь базальт не рассыпался, и для этого не вытаскиваем его. Правильно? Ну, здесь, к счастью, плотный наполнитель базальта. Вот. А есть рыхлый, есть вермикулит. Тот же самый. Который моментально может рассыпаться. Который моментально вообще рассыпется. Вот. А так, да, прав ты. Так, вымеряем ровно 700. Кто-то, может, в комментариях напишет, зачем этой ерундой страдать. Можно было взять полметра и 250 миллиметров. Тогда Но, к сожалению, на 5 сантиметров да, больше. вот, но, к Но сожалению, уже больше не станет получилось. резать. И мы бы по нашим размерам бы не дошли. И вот вам 700 миллиметров. А этот базальт можно в разделку же, да, уже? Так-то использовать. Он сильно плотный, его неудобно. Угу. Этот кусок тоже остался. Кому-нибудь на выхлоп машину подойдет. Хромированный. Сейчас ее тоже подкрасим. И посмотрим дальше, что будет у нас. Так вот, уже приготовили тройник с площадкой монтажной. Сейчас идет уже подготовка к установке дымохода. Сейчас там заизолируем полностью, потом мы вот в эту часть козырек снова упремся. Здесь тоже снова будет нужно подпиливать. Сверху мастер-флеш и все. Устанавливаем фламу. Я вспомнил, как эти листы называются. Как? Фибра. Фибра? Да. Они от фламы немного отличаются. Вот уже вырисовывается картинка понемногу. Все примерно будет вот так выглядеть. Плиты уже все засверлили. Здесь наш ювелир прям. Все аккуратно срезал. И он туда будет уходить. И разделочка вот сюда сейчас стоит.
Трубу уже вывели. Вывели трубу. Сейчас будет у нас устанавливаться консоль. Точка опоры здесь будет у нас. Картина вообще вот такая уже вырисовывается. Здесь уж точно ничего не поменяется. Максимум, что сюда добавится флянец, ну, юбочка декоративная, чтобы вот этого отверстия утепления видно не было. Почистим немного, чтобы все было красиво, аккуратно, чистенько. Все, дальше мы переходим уже на улицу. С улицы у нас вот так вот выходит. Вот здесь отверстие уже выпилено. Сейчас там заизолируем керамикой. Все стропилины. И уже наверх. Здесь сейчас тоже получается. Все заизолируем аккуратно. Разделку все зашьем. И будет красиво. Вот идет монтаж труб уже наверх. Все две состыковали, чтобы было удобно. Ну ты Халк. 2 метра трубы сразу. Здесь у нас вот труба уже выходит на кровлю. Такая система получается. Дальше у нас декоративка ставится. И все закроется. Сюда мастер-флеш. Вот уже картинка. Полноценное действие. Все собрано. Осталось лишь хомуты установить, и все. Подтяги, вот смотрите. Тяга отличная. То есть она вот прям вот такая вот высота. Здесь тоже все аккуратно заизолировали. Полностью все закрыли, все щели. Здесь также. Так, монтаж уже готов. Вот так у нас это все будет выглядеть. Теперь сейчас пленочку уберем с камина, затопим, посмотрим на тягу. И все. И наша работа на этом здесь закончена. И, друзья, монтаж закончен. Печь это у нас будет выглядеть вот так. Рядышком телевизор, камин. У них зона отдыха здесь. То есть вот. Здесь у них терраса. Рядышком дымоход. Монтаж выполнен. Все хозяева довольны. Все нравится, все четко, все по уровню ровно. Печь затопили. Не думайте, что наклейку оставили. Сейчас она чуть-чуть прогреется, мы ее отклеим. Визуал красивый. Печь небольшая. На 60 квадратов. В принципе, для этого зала достаточно. Тяга отличная. Дымоход прям видно тянет хорошо. Сейчас со стороны улицы посмотрим еще. Вот со стороны улицы все дымит. Тяга прям хорошая. На этом, дорогие друзья, мы заканчиваем наш обзор на монтаж. Скоро
еще выйдет один монтаж на печь дымоход. Печь для бани, которая.